Всем привет из Одессы. И сегодня уже 11 декабря. И в Одессе с каждым днем со светом все хуже и хуже. А в Черноморске, это Одесская область, так там вообще толпа людей вышла на протест из-за массовых отключений света. И на улицах перекрыли движение транспорта. В Одессе сегодня к двум часам ночи раздавались взрывы. В основном в районе поселка Котовского. И снова из-за ударов, ну, из ударов дронов по электроподстанциям. И в некоторых домах сразу же после прилетов пропал свет и тепло. Ну а теперь покажу вам беспредел ТЦКшников, а после чего продолжим.

Бьют, бьют, бьют. Мужчину бьют. Бьют просто. Что вы творите? Алло! Вы что творите? Что вы творите? А то что вы делаете? Майкл Дуглас, Роберт Дювал. В фильме «С меня хватит». Я вообще не понимаю, кто говорит о том, что бегать это скучно или тяжело. Я сегодня нашел достаточный уровень мотивации для того, чтобы заняться спортом. Вы, выпускай, пацанов! Выпусти, да, выпускай, да, я сказал! Да. На. Отсюда, Отпусти, отпустили быстро. Отпусти, а это а летите, что? Подойду, Отпусти Вот все, менты, парниша убегает. Видите, они за ним гонятся. Ну, короче, капец. Смотрите, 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 улетела. Так хочу, а а ну. Пойди, менты поехали туда. Сейчас парниша, блин, надо было его забрать. Ну, уже вообще этот... Пусть думаешь, что мы спортсмены. За мной! Молодой человечек, что вы делаете? Вы мне сказали, иди гуляй. Я кажу, балаклавы снимают. Не, ну Отпустите. это беспредел полнейший. Вызываем студа, вызовите мама. Беги, Вася, беги. Отпустите человека! Вы нарушаете Конституцию Украины! Что вы делаете? Что вы делаете? Помогите! Пожалуйста. Отпустите его! Помогите! Отпустите человека! Помогите! Отпустите человека немедленно! Помогите. Э, а что это вы тут делаете? Блядь, а что он начал все украсть? Боже мой, ну иди смотри, как запихивают. Господи, боже, как я не хотела это видеть. Ужас. На тут скажите, пожалуйста. Тут есть дети, которые... Ну что вы творите? Мужчины, Боже, это же какое ужас. Мужчины, вы что творите? А я имею право. Я имею а право. Вы порушаете... Мужчина иди бой. Мужчина. мужчина, заходите, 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 давайте. Так, утро начинается не с кофе, ребятеньки. Подвоем! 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 Коломойский обещал сделать заявление по поводу Зеленского, но заседание там отменили, якобы из-за болезни судьи. А еще до этого Коломойского не доставили в суд из-за якобы поломки машины конвоя. А также были слухи, что Коломойского отравили. Но как бы там ни было, но вчера Коломойский все же сделал заявление, из-за которого его два дня и не довозили до суда. В результате он сказал, что на Миндича было совершено покушение в Израиле после чего преступников там арестовали, а служанка была тяжело ранена, однако, по его словам, она выжила. И что нам с этого? Ждали там мы совсем другого. К тому же полиция Израиля не подтверждает слова Коломойского. Напомню, что Коломойский ранее был близким соратником Зеленского, однако в 23-м его обвинили в получении имущества преступным путем. По словам эксперта по энергетике, Українці не вийдуть із тьми даже весною. Представляєте, і ситуація станеться критичною. А думка, що сонце засвітить в березні місяці і відразу в нас буде не буде відключень. ні далеко. Не так. якщо ми будемо далі проходити режим от 12 годин. Світло є 12 немає, і 12 годин це частина буде нічний період. Також наявність електроенергії, нічний період, тобто в денний період не буде світла більше. Все так це ну, активний період, робочий період для всіх і для бізнесу, і для населення то це буде оптимальний варіант і дуже класний, я вам скажу, дуже, дуже хороший насправді. Зараз ми бачимо гіршу ситуацію. І вона, на жаль, може закріпитися. я кажу, що 12 на 12 це буде взагалі класний варіант, оптимальний. Це ще холодів немає, зими ще немає. Фактично зараз ми бачимо такий сценарій теплої зими. По словам министра иностранных дел, европейские элиты специально срывают мирные переговоры по Украине, чтобы не признавать права своей политики. И они больше заинтересованы в продолжении войны, чем в ее прекращении. И сказал, что Трамп делает все возможное, чтобы заключить мир, в то время как европейцы постоянно подрывают эти усилия. На самом деле они больше заинтересованы в продолжении этой войны, чем в ее прекращении. И вы можете спросить, как такое может быть, почему вы так говорите из-за моего опыта. Поэтому всякий раз, когда кто-то пытался заключить мир, всякий раз, когда кто-то пытался выступить за мирные переговоры, эти европейские политики немедленно обрушивали огромную ненависть на этого человека или на это правительство, говоря, что это капитуляция Украины, это предательство европейского единства, что угодно. Так что мой опыт показывает, что президент Трамп делает все возможное, чтобы заключить мир, в то время как европейцы постоянно подрывают эти усилия. Как заявил командир Федоренко, нужно отрезать миллионы ухилянтов от всех сервисов и ужесточить наказания для военных, которые и уходят зачем. Верховная Рада Украины мала принять решение о посилении ответственности за самовольное оставление военной части. Люди, люди мають бути відключені від всіх сервісів держави, рівнозначні, як і ті, які ухиляються від виконання військового обов'язку. І це правильно. Хтось скаже, ну це може бути не антиконституційно. Ну, слухайте, антиконституційно, антиконституційно чи ні, це вирішить Конституційний суд. А за цей період часу ми отримаємо можливості для того, щоб повернути людей в стрій на ті посади, яких зараз вистачає. На ті посади, де вони зможуть проходити службу навіть з обмеженими по